Всем привет! И сегодня мы купили пылесос, называется Thomas Dry Box Amphibia. Сейчас будем разрезать и распаковывать. Смотрите, как много углов и распаковки. Ого! Нет! Слишком много всего. Инструкция. Инструкция. Еще инструкция. Какая-то штучка. Потом мы его соберем. Вау! Смотрите. Красивая штука. Еще какие-то запчасти. Это щеточка. Чистить. А это вот эта, которая. Распаковываем. Я сразу. Это бутылек. Моющее средство. Сюда это. И как это? Какая-то палка. А, это вот этот, который суется вот в эту штуку. И все должен быть какой-то удлинитель. Вау. Мы тут сантехники. И последний. В таком большом пакете. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You used to fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone, my summer love. Been waiting for you, my love. Get me a fool. Been waiting for you, my love. Yes. Feels I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. Вот он. Ого. Ой, ну все-таки забыла. You have my heart, you have my soul, you have my heart, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours. My love is forever yours. Смотрите, когда я делаю так, выдвигаются щеточки. То есть мы можем сделать вот так, и щеточки выдвинулись. Получается, мы щеточками моем, не знаю, для чего эта штука? Мыть окна? Или паласы, или полы. А вот это? Вау, она такая мягкая. Вау. Супер. Да, есть такая. Ой, я знаю, есть такие, которые светятся еще. Только в большом количестве. Большая такая. В защите какая-то штука. Народ, походу. Там глазки, как робот. Глазки. И носик. И уши даже есть. Усы. Ухо, одно ухо. Оно двигается, его можно убрать, можно вставить.
Меня уже тут заградили эти все палки. И здесь вот какая штука. Вот я про эту и говорила. Вот эта штука, она втыкается вот эту штуку. Вот эта штука втыкается вот в эту. Либо сюда. Ну вот какая длинная. Ого-го. Мама, это что? Но она тоже на ощупь прикольная. Пенопласт. Ого. Ого. Сама попробую достать. Так. И... Ух, не тяжело. А можно как-то пенопласт убрать? Будет намного. И готово все. Все, это лишнее. Сейчас немножко тут уберемся. Все, убрались. Так, давай посмотрим, что куда. Или инструкцию. Давайте сначала посмотрим инструкцию. О, точно, я и эту не заметила. Я с вами не показала мелкие детали, совсем забыла. О, вообще. Это что такое? Вот такая какая-то пемочка. А, это такой, знаете, как пылесос, как прям сильно засасывает всякие бактерии и всякую грязь. А это маленький такой, для, наверное, для мелких, может быть. Не знаю, для чего эта штука. Так, что еще? О, я, по-моему, уже тут разбралась. Смотрите, что это такое? Это какая-то, не знаю, что это такое, но это прикольно. Это зубная щетка такая, наверное, для гигантов. Вот еще какая-то штука, тоже не показала, что. О, вау, тоже все технично, видите? Открываем, открывается и закрывается. Не знаю для чего это. И тоже какой-то нос какой-то. Это тоже можно снять? Наверное, тоже можно снять. Ну, в общем, какая-то такая штука, непонятная. Может, сестре я показывала. Это я показывала мой антистресс. Я вам подробно не показала вот эту штуку. Собственно, получается, это не работает, как я вижу. Или можно эту штуку снять? Хочу подробно все показать. Вот, мы раскрыли, и тут губки лежат. Наверное, специально воду впитывают. Да? Наверное, да. Мягкие, как антистресс. Так, закрыли. Крепко? Да, крепко. А тут, по ходу дела, вставляется вот эта штука. Либо нет. Очень все сложно. Ну, вот этот носатик я вам уже показывала. Носатика. Человека. Робота-человека. Вау, вот это мы с вами не посмотрели. Что это за штука? Она вся в пыли. Может быть, она не должна быть тут? Пыльная.